Сейчас складывается такая ситуация. Я хочу вернуться в 2012 год, когда в Венгрии президент подает в отставку из-за того, что в его диссертации, написанной за 20 лет до президентства, нашли один украденный абзац. А сейчас депутат областного совета, он что сделал? Он смачно харкнул в идею парламентаризма мирового. В частности, и нашего украинского, который и так сейчас не очень высокий имеет рейтинг в обществе. На самом деле, проблема не в том, с кем общался, был это криминальный авторитет мультик или это был его кум. Проблема в том подозрении, которое он навел на себя и на парламентаризм Николаева. А после этого отказывается категорически сложить в себя полномочия, отказывается поступить так, как должен был поступить сразу же через 5 минут после этого скандала о том, что вы спросили, Ярослав, по поводу как это будет делаться а, механизмов, а, законных очень много, все эти механизмы, говорю откровенно, они связаны с давлением, какое это будет давление, это будет давление через свиресу массовой информации, это будет давление через встречи, через смс, через. через пикеты через общественность, через то, что мы будем официально приходить на заседание областного совета и не давать данному э, депутату выступать и так далее. Это будет очень большое количество разных методов. А нас а, порядка 400 человек сегодня в организации, количество участников этого а члена организации увеличивается. И до тех пор, пока а, не будет попытка восстановлению чистого, и, ну условно чистого имени нашего облсовета, до этих пор, до тех пор, пока он не сложит мандат.